вот это награждение, чтобы меньше было, как говорится, сивак. Сиваки вот на тот момент, когда мы сюда приехали, первые, первые дни пять, особенно местные жители вот, подходили в забор и постоянно заглядывали, смотрели, что там у нас. Вот для этого вот это было сделано, чтобы хоть как-то минимум себя обезопасить, чтобы людей, как говорится, психологически, это больше психологический барьер. Ну, вот этот, собственно, панал, в котором по якобы утверждениям проходили какие-то и тому подобное. То есть здесь у нас вся хозпродукция, соответственно, тушенка, продукты и так далее. Потому что здесь, как видите, прохладно и подходят условия для их содержания. А что там кто говорит, сами все можете убедиться и посмотреть.